Но что я хочу сказать, был один мальчик, очень добрый, очень хороший был, всегда надо было, если помочь, все он мне и и, поубирал, и подметал, и все, все такое, молодец. И приходит один из мне и говорит, что, э, знаешь, говорит, э, там, где я живу, в том дворе, старшие парни продают наркотики. И говорит, они хотели, чтобы я это попробовал, но, говорит, я убежал где вспомнил, что ты учила, что это грех, что это плохо. И я просто убежала. Я ему говорила, ты такой молодец. И... А у меня в голове думаю, боже мой, если он станет этому рабом, он очень будет удобным. Его могут там, ну, хоть что ему как бы просить или заставлять, потому что он будет как собачка, которому нужно вот это, вот это конопля, это нар наркотик, не знаю какой этот. И он будет... Просто в рабстве. Потом опять он приходил на детское. и потом опять мне говорит, знаешь, опять они говорили иди сюда, и хотели мне уже давать даже. И говорю я опять убежал. Я говорю ты очень молодец, говорю, так и надо, говорю нужно туда просто убегать. И сама думаю, Боже, как ему оттуда уйти вообще, потому что он там живет. И знаете, есть что в одном дворе живут два, три семьи, ну больше людей живут. И я просила церковь тоже, говорю, молитесь за этого мальчика, говорю, у него такая сложная жизнь, его все хотят, чтобы он стал зависимым от наркотиков. И мы молились, я молилась тоже за него. Когда он приходил, тогда тоже мы молились с ним. И Бог сделал реально чудо. Небольшое время пошло после этого. И так случилось, что вся его семья переехали из Чопа в другое место. Куда-то в село переехали, но там он начал ходить в школу. И я в этом видела Божью руку. И думаю себе, что как как же это слово, что Он слышал на детском занятии, повлияло на его жизнь. Вот и вчера мы как раз об этом и говорили с детьми, что ты, сила твоя не в том, чтобы ты на все все, что тебе предлагают, на все ты говоришь, да, а сила твоя в том, что ты умеешь говорить нет и принимаешь только то, что реально тебе на пользу пойдет. Да? В Библии написано, что все мне можно, но не все позволительно. Все мне, но, все мне можно, но пусть не владеет мною. Если уже этот телефон владеет тобой, если уже эти, эти э, не знаю, э, кофеин владеет тобой, и хоть что может, конечно, владеть тобой. И эту силу, чтобы сказать нет, это может дать тебе Бог. Поэтому давайте встанем на наши ноги, будем прославлять Господа, будем величать Его, пусть Его Божья сила будет с нами. Каждый день наши жизненные испытания, трудности, пусть мы покладаемся всегда на Господа. И пусть для нас реально будет ценным это время, которое мы проводим в церкви, Потому что христианство или вера в Бога – это не только два часа, там с 10 до 12, пока идет служение, или с 14 до 16, или до полчетвертого. А это на всю жизнь. Это и в понедельник, это и когда ты вышел в магазин, это когда тебе что-то предлагают, это кто когда с тобой хотят поссориться или провоцируют, или еще что-то. Это всегда. Так что пусть Господь дает нам силу и благодать. И, чтобы мы хранили нашу веру. Ради мы помолимся. Боже Святый, благодарим Тебя, Господь, за этот день. Спасибо Тебе за церковь Твою. Дякуем Тебе, Боже, что можем собираться, можем слышать Слово Твое, что можем, Господи Святый Бог, свидетельствовать, а подряд друг друга. Спасибо Тебе за возможность, что можем служить детям. Также спасибо за возможность что 7 февраля сможем поехать в детский дом и там также послужить детям. Боже, благослови нас, благослови нашу церковь, каждый из нас, Боже, мы желаем быть Твоими руками, Твоими глазами, Боже, на этой земле, чтобы мы могли принести плод для Тебя, Боже Святый. Будь прославлен, хвала Тебе, наш Господь. oh Pisa, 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 pisa I you. I'm a soul, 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 I'm falling, i am a i am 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 bye, -bye. сила со мной и не покидает меня. Поднимаешь меня и проводишь меня через эту дорогу. Ты даешь мне силу и ты не покинешь меня никогда. И мое сердце только у тебя находит покой. Не могу жить уже я без тебя. Смотрю, и мое сердце и душа наполняются чудесами. И моя жизнь начинает сиять через тебя. Пусть наша жизнь действительно сияет. Через нас Христос сияет в этот мир. Аминь. seus i yeah. тобі, наш небесний батько. Ми дякуємо тобі сьогодні за цей день, коли ми можемо разом знову зібратися. Слава тебе, підносити твоє святе ім'я, Господь. Особи змінювати, яке має силу змінювати мене в образ Твого Сина і мого Господа Ісуса Христа. Дякую тобі. Дуже. Якщо ти можеш з цим погодитися, і якщо ти можеш на це сказати Амінь, Тогда скажи. Аминь. Слава Богу. Дайте Богу славу. Еще мужчинам стыдно забытый и дать один одного. Скажи, добрый день, рады тебя. Привет, как твои дела? Все нормально?